Правда мертвых и злом живых, между тем, что родится и что умрет, в том безмолвии, что разделяет их, твой сведенный пророчеством узкий рот. Слово предкам есть щепы для очага, и звериные шкуры под кровом есть. Что ж ты замер, никак увидал врага или вычитал в небе дурную весть? Оком правды над нами звезда светла в изобилии стаи зверей и птиц. Что за горе на дне твоего котла? Что за горечь в глубинах твоих глазниц? Наши жены, что множат людскую плоть, яркий бисер узором от козы до пят. Что за беды, которых не побороть? Тетивами незрячими зазвенят. Сиротой в нашем стане никто не рос, ни войны, ни болезни не ведал род. Разве добрых потомков спасти от слез души предков твой бубен не призовет? Не молчи, тишина, как звенящий крик от нахлынувшей боли грядущих ран. Спасешь нас от смерти? Скажи, старик. Отвечай, старик. Не молчи, шаман.